Как правильно защитить места сварки от коррозии? Ну, скажем так, что да, сварочные швы являются первенцами там, где появляется коррозия. Это более нагруженная часть, соответственно, при сварке была температура большая, потом она остывала, соответственно, в этом месте металл как бы первым, что проявляет себя по ржавчине. Плюс там при сварочном шве все равно где-то справа-слева появляются такие микротрещинки, там микропузырики. Если туда забирается вода, то оттуда начинает, грубо говоря, уже начинается коррозироваться весь шов. То есть, в принципе, когда смотришь, вся рама живая, классная, а шовчик уже пошел рыжиками, поэтому как бы надо начинать с этого, потому что это все потом дальше пойдет разрастаться по кристаллической решетке, и рама будет постепенно приходить вся в негодность.